В молодой семье Якубовых из села Краснооктябрьское Кизлярского района Дагестана родился необычный ребенок. На разных частях тела мальчика сами собой появляются религиозные надписи на арабском. Родители 9-месячного Али охотно демонстрируют эти тексты на его теле, но просят, чтобы лицо мальчика в камеру не попадало, боятся сглаза. Надписи на теле Али, по словам матери Мадины Якубовой, начали появляться с самого рождения. Первым явилось имя Всевышнего, а с наступлением для всех мусульман священного месяца Рамадан надписи проявлялись уже в виде выдержек из Корана. Последний аят, который вы видели, снимали, в этом аяте Всевышний говорит: «Воистине Всевышний – это Создатель всего сущего». В то время, когда появляются надписи, малыш плохо себя чувствует. У него поднимается температура. Местная медсестра Саида Расулова только разводит руками. Объяснений всему происходящему с точки зрения медицины нет. Есть другие версии, но они далеки от науки. Это явление нашего Всевышнего, наверное. Это как в переводе от муллы, от всех этих алимов, это хадис из Корана. А с точки зрения медицины я не могу никак вам это объяснить. Только единственное, со слов матери, это появляется с повышением температуры. Али второй ребенок в семье. С первым Калиматом подобного не случалось. Местный имам Абдулла уже назвал происходящее знамением Всевышнего. Наука пока молчит.